30 грудня виповнюється 24 роки з дня початку роботи в ефірі Незалежного Павлоградського телебачення. В той далекий 1991-й, умови нашого життя були майже тотожніми до сучасних, якщо їх поставити знік на голову. Такі полиці в магазинах були порожніми або завалені морською капустою, а ми мріяли про їх заповнення. Зараз, навпаки, та да ціни зросли до небес. же згадайте, як починалось наше Павлоградське телебачення, згадайте, як ми жили тоді, харчуючись морской капустой. Уважаемые павлоградцы, сегодня первый день работы павлоградского телевидения. Пользуясь своими правами директора павлоградского телецентра, разрешите произвести представление нашего телевизионного центра. Я директор Павлоградского телевизионного центра Ледин Игорь Дмитриевич. Разрешите вас поздравить с наступающим Новым годом и немного рассказать о том, как мы создавали телевизионный центр, какие трудности были на нашем пути, что мы думаем делать впредь, какие программы вам показывать. Прошло уже два года, как мы начали идти к этой цели создания Павлоградского местного телевидения. И это событие сегодняшнее по своей значимости является неожиданным и для нас, и организаторов, уж очень многие говорили о безнадежности нашей затеи. Нам пришлось преодолеть не только мощные бюрократические баррикады, судебные инстанции, но и принять на себя значительный коммерческий риск приобретения дорогостоящей телеаппаратуры. Чтобы преодолеть все этапы до сегодняшнего дня, нам пришлось Взять почетные учредители, или как метко назвал подобное учредительство, номинальным председатель исполкома Романюк, городской совет, телекомпания Тонис, Независимый профсоюз Горняков, Городской отдел внутренних дел. Доброго вечера, шановні телеглядачи. В ефірі перший випуск Павлоградського телебачення. До Нового року залишилося зовсім мало часу, а тому, певне, всі павлоградці живуть перед святковими турботами, котрі нинішньої зими стали дійсно турботами. Крамниці, як ніколи, світять порожніми полицями. Навіть придбати традиційну ялинку стало проблемою. Поля завжди була необхідним атрибутом передновогодніх хлопот. Сейчас вот мы на одном из елочных базаров, ну и посмотрим какой здесь выбор. Ну можно сказать, вот Ну она вот, она... пожалуй, пожалуй вот такую елочку, да? Сейчас мы узнаем сколько что она стоит. Скажите, пожалуйста, вот такая елочка, сколько? 6 рублей 76 копеек. 6 рублей 76 копеек. Ну что, по нынешним временам, как у нас это дорого, нет. А вот это вот 90. А это сколько? Ну это что же, 6 рублей сказала, 70 копеек, одинаково. Однако. Ну что это у нас это поставить. А если, а, если а если две поставить? Ну две поставить это будет 14, 15 рублей. 15 рублей. 15 рублей. 15 рублей да да ну вот такие лесные красавицы да. не знаю ну, как ну, что как, вот как вот им радуется павлаграции но тем не менее какая-то торговля но идет а ну вот еще одна из примет э, приходящего праздника это наши очереди очереди надо поинтересоваться зачем стоят люди давайте узнаем что продают разрешите под одну секундочку, можно спросить? Простите, пожалуйста. Можно? Да, чего? Можно? да, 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 Я знаю. Простите, пожалуйста, почем вы продаете виноград? По 11 рублей. Не, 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 виноград, виноград. По 6 рублей. А яблоки? 11. Яблоки 11. А откуда вы приехали? Вейнторг. Вейнторг? Да. Но это Вейнторг, а все-таки где-то они были произведены? Откуда именно с Крыма? А Петровска, не знаю откуда. Знаете, ну цены, по-моему, по нормальные, да? Как вам кажется? Нормальные. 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 Если на рынке по 25 рублей яблоки, то здесь, в принципе, можно. Три раза дешевле. Три привезли. Ну, они, правда, немножко уже полежали у вас, да? Не, я имею в виду качество. До дорожных тачерх мы уже звыкли. І гарного настрою в нас це, звичайно, не викликає. І тому в інтерв'ю з перехожими характерними стали ось такі відповіді. Таж із центру міста. Звати Олександра Федоровна. Олександра Федорівна, скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь зустріти Новий рік? А я вже, дуже погано, спосудий сумки, що зустрінеш. А у вас гості немає. будуть вдома? Те, Та які там гості, куди ж їх приглашати, як Ні наш. Машка Іван Григорович. — Іван Григорович, як ви збираєтесь зустріти Новий рік? Як прийдеться, ну по всій бізі, навіть нікак. А у вас настрій як? Я б сказав, що дуже не Ну а вже скупилися до Нового року. Нікде не, не скупишся, бо зі можна нічого. Що скуплятися? он він человек чоловік ну, знайде. Ну, а ялинка все ж таки є, мабуть. Та маленькою, сам розвозив, себе взяв, ту маленьку, конечно. Ну а як діти у вас є? Двоє. Вже, мабуть, онуки є. Та ще онуків немає. Для міської влади ці настрої – ясна річ відомі. Але які заходи неї вживаються для того, щоб вирішити бодай найболючіші проблеми, серед яких захист найменш забезпечених павлоградців? Адже навіть представники високооплачуваних професій не можуть отримати зароблені гроші. Не було чого купити, а тепер ще й за що купити немає? Діносопіровому році нас ожидають, звісно, великий дефіцит бюджету і трудно буде соціальну програму рішити для наших неї Но, тем не менее, есть выход. Мы ежегодно давали на дотацию мясо молочной продукции и на приобретение закладки овощей где-то порядка 50-60 миллионов в год. Но это было обезличка. Все это давалось, то, чтобы цены на продукты более были менее доступны нашему населению. Обезличка в чем было? Что мы этими услугами или этой дотацией пользовались и те, которые высокоплачиваемые, и те, которые много зарабатывают даже среди тех же шахтеров, и те же здоровые ребята, которые нигде не работают, и те, кто не порядка до 7 тысяч каждый год, значит, в разное время, значит, то же самое, значит, не работают, но получают. Те же приезжие тоже получают до дотации. Контролировать, куда на уход дотации, тяжело. И наряду с ними же пытаются конкурировать в получении этих дотаций через мясо, через молоко наши пенсионеры. В целом, для порядка 380 рублей мы в год даем на каждого человека. Сейчас на ближайшую сессию в Горгом будет с предложением по оздоровлению бюджета города. В том числе Ликвидировать бюджетный дефицит главным образом за счет резкого ограничения всех дотаций на продукты питания, сырье, средства производства, энергоносители и так далее. А также отказ от большинства налоговых и льгот. И в этой части мы видим вот какой выход, что чтобы наша компенсация или наша дотация должна доходить для самого неимущего. То есть для наших пенсионеров и инвалидов будем давать, ну так ориентировочно пока, значит, порядка 100-150 рублей ежемесячно. Это будет четко, ясно, что-то для человека дошло. А уже пенсионер сам разберет, то ли в магазине купить, то ли купить на рынке. А дотации? Механизм такой дотации будет, он вместе с пенсией будет получать. Будем с перед, э, бюджета передавать на собес, и собес будет давать как инвалидам, как малообеспеченным и так далее. И так далее. Также и пенсионерам. И также мы в этом году очень э, резко меняли отношение к школе, из-за того, что бюджета не хватало. Значит, нам нужно стабильно решить эти обеды в школах, однозначно. Основная часть здорового населения, учитывая рост закупочных цен на сельхозпродукции, они еще будут возрастать. Сейчас уже 24 рубля мясо будет закупочная цена, 3,60 планируется молоко. Мы за этими ценами не угонимся с дотацией. Поэтому основная часть здорового населения должна работать не покладая рук, работать, искать в нескольких местах, переходить на ту, которая сегодня высоко оплачивается, и обеспечить себя и свою семью в это трудное время. Виктор Махович, вот сейчас в Павлограде есть большая проблема, проблема... Виплати зарплати. Я знаю про те, що ця проблема вирішується, але все-таки коли вона вирішиться більш-менш остаточно, і коли павлоградці зможуть ну, задовольнити свої грошові проблеми, потреби. Ну, в цій проблемі, звісно, є конкретні виновні. Значить, Скажімо, прямо, все-таки нерішительність сказала спочатку, може бути був референдум проведений, Все знали, что с индексацией значит, зарплаты будут большие рубли, а никто не готовился. Вот только когда, так сказать, уже 1 декабря определили президента, значит, решился вопрос максимально подход, как же решать деньги. Значит, на сегодня нам задолжало правительство, или будем говорить, государственный банк национальный, 62 миллиона рублей. С большими перебоями приходится нам решать с Перми, с Москвы, с Ленинграда эти деньги. Сейчас, значит, чтобы все нужно было решить, ну, конкретно занимался и я, и областной так сказать, комитет, и нам помогли и шахтеры, которые сейчас были в Киеве, и Медведев, наш депутат, значит, все-таки выбили целевым назначением Сужгорода порядка 20 миллионов рублей. Значит, получить 30 числа. То есть э, в понедельник уже выдавать шип Шахтер. Целевые 20 миллионов рублей сужера, да? То есть до нового урока мы все-таки да. сможем? до нового року, да. до нового року мы э, сможем заполучить эти гроши. Э, значит, в Ужгород завтра летит самолет. И возвращается он, так сказать, утром, послезавтра, послезавтра. И к вечеру мы их привезем, и естественно будет выдача. понедельник. понедельник все шахтеры будут получать. Конечно, им надо 47 или 48 миллионов сейчас, точно не помню. Ну, ми должны хоть першу партію отримати, а 9 января, значит, з перемі знову вагон прийде, но на погрузке буде 2 числа, 9 января так сказать, ми отримаємо свої 40 мільйонів с тем, щоб розчитатися з усіма предприятиями і так далі. Будемо сподіватися, ну, будем що обіцяне головою міськ Романюком здійсниться, але певні сумніви в нас є, і викликає їх те, що й досі не вкомплектована міська адміністрація. Отже, досить проблематично чекати злагодженої чіткої роботи місць виконкому. Здання горсовета, і як ми говорили, то противоречия, которое ми посчитали как символом цього противоречия, два флага флаг несуществуючи української СССР и флаг республики України. находит свое отражение и в куларах городской власти. Вот это кабинет, управляющий делами. Давайте зайдем, посмотрим, есть ли управляющий делами исполкома на месте. Ну, как видим, кабинет пуст, не занято кресло и управделами исполкома. Недавно это кресло оставила Людмила Ивана Руденко. И, честно говоря, в последнее время ситуация с кадровым вопросом в исполкоме еще более осложнилась. Дело в том, что сейчас из заместителей исполкома только один из замов это зам по агропрому товарищ поляков утвержден на сессии и утвержден председатель исполком он же председатель совета романю виктор маркович остальные замы и первый зам исполкома метелица и э, зам пред по плановой э, комиссии ященко и зампред по строительству по-прежнему на сессии не утверждены Недавно пришла на должность заместителя председателя исполкома и вместо Васильевой депутат Стребкова. И кадровый вопрос таким образом не решается на протяжении уже длительного времени. Достаточно сказать, что с момента избрания председателем исполкома Романюка отсутствует одна из ключевых фигур в исполкоме, это фигура первого заместителя председателя исполкома. Ситуацию, сложившуюся с кадровым вопросом, рассматривалась неоднократно димблоком городского совета, и депутаты выразили озабоченность тем, что исполком представляет собой пока еще не сформировавшийся орган, хотя ему уже больше года. Можно вспомнить также, что уход других замов со своих постов. Также в нарушение закона о местных советах не был утвержден на сессии. Это уход э, зампреда Колесниченко, уход зампреда э, Дорошенко и Васильевой, э, уход э, начальника ОКСа э, Горбань. Ну и э, таких примеров, э, доста к сожалению, достаточно. Э, парадоксальная ситуация сложилась и с составом исполкома. Дело в том, что в его состав входят те из замов, которые ушли со своих постов, а работающие замы не являются членами исполкома. Ситуация подталкивает депутатов к тому, чтобы требовать созыва вне очередной сессии. Такое решение приняла постоянная комиссия по социологическим исследованиям, однако руководитель исполкома, председатель не пока еще не откликнулся на требования депутатов. Одной из причин, э, на наш взгляд, может э, являться то, что э, председателя исполкома устраивает э, вот та сложившаяся ситуация с кадровым вопросом, который есть на сегодняшний день. То есть ситуация неопределенности, когда э, власть в исполкоме, при, при которой власть в исполкоме может принадлежать одному человеку, э, не совсем ясен для многих депутатов и уход со своего поста э, управляющего делами Людмилы Ивановны Руденко. Э, многие полуградцы нет, а депутаты слышали ее выступление на э, сессии городского совета. Э, оно было посвящено э, значит, анализу ситуации, анализу действий исполкома в период государственного переворота с 19 по 21 августа и э, некоторые депутаты связывают ее уход с тем что э, председателя исполкома не устроила вот, позиция принципиальную позицию прав делами исполкома и э, под э, его нажимом она и была вынуждена покинуть вот это кресло но так и же наша жизнь переполнена проблемами. Залишається тільки сподіватися, що попри всю складність вони не стануть хронічними, і в найближчому майбутньому ми їх позбудемося. Хоча рік, який закінчується, залишає нам нелегкий спадок. Ми находимося з вами в этом прекрасному будущем месте під названням Гамбургерне. Но, к сожалению, Иностранных слов у нас появляется в нашем лексиконе много, а вот по-прежнему дела остаются все-таки нашими. Боим, боимся, что вот этот прекрасный объект останется таким же долгостроем, который в городе немало. И по влаграции лишатся возможности отведать горячих гам, гамбургов. Довгобуди, дорожнича конфлікти, сюжет, що ми вам показали, не викликають радості. Що поробиш? Але все це навколо нас. Проте не втрачаємо оптимізму. Залишмо всі прикрощі в минулому. Пам'ятаймо тільки добре, адже й приємні події були цього року. Про одну з них наш останній репортаж. Ми знаходимося у парадного входу центрального міського ринку. О котором можно сказать, строили, строили, наконец-то построили. Этому долгострою больше 10 лет. Но э, руководство рынка обещает э, запустить его буквально на днях. Э, хотя не решены некоторые вопросы чисто строительные, но э, здание, надеемся, в скором времени оживет, пополнится товарами и, э, возможно, разговоры о рынке о рыночной экономике приобретут несколько конкретные очертания. Сейчас мы с вами имеем возможность попасть э, во внутрь этого прекрасного здания, воспользовались любезностью э, хозяина зам, зам заместителя директора рынка Игоря Григорьевича Золотаренко и, э, собственно, вопрос э, Игорь Григорьевич, почему мы вот с оператором могли сюда попасть, почему нет продавцов, нет покупателей? Чому за дірським, хто э, в Чим причина? Ну, причини є целый ряд. Ну, вообще завтра ми покупателей сюди запустимо. Завтра у нас воскресення, 6 часов ринок буде відкрити. А зараз я познайомлю вас з тими, хто готував перший випуск Павлоградських новин. Тележурналісти Михайло Варняк, Ігор Вайцехівський, Степан Тимочко, оператори. Володимир Огульчанський, Петро Скопа, Микола Тимочко. Монтаж забезпечив відеоінженер Олександр Калинін. Диктор Лариса Шайко.